Ну, вот так работает камин. Ну все, камин сделали, теперь осталась отделка. Доволен, Михаил? М? А? Я говорю, доволен камином? А? Есть косяки небольшие, ну ладно, пойдем. Такими косяками обойдемся, ничего. А какие косяки где? А где косяки? Ну, ты же знаешь, полка высокая. Ладно, я хотел, чтобы спереди вот это получилось. Ну ладно. Пойдет. Хороший камин. Но он, видишь, у тебя, ты как планировал его до конца весь вверх. Нет, нормальный камин. Ты не захотел, чтобы он был этим выступом, углы по бокам, да? Нормально, нет. Не захотел просто. А так бы его можно было и трехярусный. Ну, когда делаешь ярус, то тогда можно здесь делать ниже, чтобы типа как на пол кирпича сдвигаешься, там дымосборник в этом ярусе. А тут, если он так, то так получился. Да не, его отделать он нормально будет. Ну, так вот.